Может, хватит уже болтать? Вон, у вас устаревшие понятия. За мной будущее, а вы прошлое. И знаете это? Я пришел, чтобы принять ваш вызов. Ли Юнфан верно сказал. За ним будущее. Он откроет кунг-фу всему миру. Теперь я это понимаю. Он талантлив, даже гениален и амбициозен. Вопрос, в каком аспекте он представит кунг-фу? В агрессивном, приносящем боль? Как то, что продается и покупается? Если только... Если что? Если только он не захочет переродиться. Раньше я хотел быть звездой, но думаю, что круче быть легендой. Как Вон Джек Ма.